Сегодня я обслуживаю свой мотоцикл после покатушки на нашей трассе. Я чищу цепь. Потом я подхожу вот сюда, вот, беру смазку цепи и наношу на ролики. Фильтр у меня открывается с помощью специальной дверки, которую надо как-то открыть. Открыл. Фильтр в порядке. Вот так вот у меня засовывается все это дело. Дальше. Теперь мне предстоит поставить датчик моточасов. Вон он у меня, и этот проводок нужно намотать на свечной колпачок. Сейчас буду наматывать.